Добрый день, друзья, и сегодня я покажу, как восстановить кулер, который невыносимо гудит и медленно крутится. Камера практически не передает этого звука, но кулер гудит. Чтобы открыть кулер, нам нужно содрать наклейку и достать заглушку. Здесь я увидел вал самого пропеллера. После долгих мучений мне удалось снять пропеллер. Первый раз вентилятор вынулся вместе с цилиндром. Я снял его и вставил обратно в систему. Теперь на вентиляторе остался только статор. Взявши масло и кисть, я обильно смазал всю систему и вал. Закрываю и пробую. Стало намного лучше. Вставляю заглушку. Что ж, друзья, я надеюсь, вам было полезно данное видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!